Все крокодилы были как крокодилы, а этот крокодил был какой-то странный. Он очень любил цветы. Однажды он попал на прекрасный луг. И там, на лугу, он встретил красивую корову. Странный крокодил, вы нюхаете цветы? Да, сказал крокодил, они мне нравятся. Ха, и мне тоже, сказала корова. Если им нравилось одно и то же, цветы и листья, то они, конечно, могли полюбить друг друга. И как самый обыкновенный влюбленный, он читал стихи, только по крокодилии. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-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 
Очень любили друг друга, но никто не верил в эту любовь. Все говорили, нет, этого не может быть. Они такие разные. Что? Такая красивая корова. И такой невзрачный крокодил. Они
хотели быть всегда вместе, потому что у них было много общего. Цветы и листья. Все говорили, неужели вы не видите? Вы такая красивая. А он такой, зеленый, зеленый. Нет, вы только посмотрите на него. Ну что вы в нем нашли? Корова задумалась. И тогда наступила осень. Нет больше ничего общего. Ни цветов, ни листьев. «Ну неужели для любви нужны только цветы?» – крикнул он. «Да, и листья тоже», – отвечала корова. Тогда крокодил решил стать зеленым Христом. Снова полюбила его, ведь не важно, каков ты с виду. Если любишь, сделай что-нибудь прекрасное, но хотя бы стань зеленым листом.